Привет! Сейчас я расскажу об экологичном стиральном порошке для белых тканей от Эковер. Данный продукт разработан специально для людей с чувствительной кожей, хотя по своим моющим свойствам он ничем не уступает другим средствам от Эковер. Вместо фосфатов, которые наносят непоправимый ущерб водной среде и усиливают токсическое действие агрессивных нефтехимических пав на организм, Эковер использует натрия-дисиликат, который служит для умягчения воды и повышает эффективность стирки. Этот минерал добывается естественным образом, не наносит ущерб окружающей среде и источникам воды. Быстро и полностью биоразлагается. Данный порошок без запаха, у него очень удобная упаковка, после вскрытия образуется носик.